Всем доброе утро, мои дорогие. Это канал «Лунное гадание» на кофейной гуще. Давайте сегодня разберем чашечку. Гремит, стучит. Кто на пороге стоит, что дверь открывает и кто на ваш порог уже ступает. Чашечку о самых скорых событиях и ситуациях, которые уже входят в вашу жизнь. Пусть кофейная гуща максимально подробно расскажет. Я начинаю, мои дорогие, а вам заранее большое спасибо за вашу поддержку, как всегда, за лайк, за подписку, за комментарий, за просмотр, за все. Первое, что видим, в прошлую сторону уходящая ситуация. Здесь человек в шапке священника. Дело касается либо традиций, либо родственников, либо семьи. Вот то, что должно исполняться. Вот в этой сфере было недовольство либо вами, либо вы были недовольны кем-то, например, из членов семьи, либо каким-то аргументом со стороны родственников в таком ключе. Но здесь скорее тот, кто старше, недоволен тем, кто младше. Влияние вот общественности или общественного мнения, либо мнения семьи, либо мнения традиций на кого-то, кто помладше. В прошлую сторону уходит ситуация, здесь что-то не то с домом прорисовалось, либо жилье, что-то не то с ним, какие-то сомнения по поводу жилья. Крыша дома не прорисовалась. Вот две стороны, и мост не проложен. Какая-то вражда, непримиримость вас с кем-то, либо просто двух сторон. У вас вообще, в принципе, в прошлую сторону уходит обилие эмоций. Эти эмоции касаются отношений. Вот какая-то сильная эмоциональная, либо вот чистые эмоции, например, просто плач или просто крик, вот эмоции, обилие эмоций в прошлом. Они могли быть выражены вот во всем вышеперечисленном, в плаче, в крике каком-то, в словах. Сплошная эмоция. Такая картина. Женщина разговорчивая максимально прорисовалась также. Разговор, видимо, с женщиной, с девушкой. Птица на голове. Так, гремит, стучит. Что и кто на вашем пороге стоит, что дверь открывает, и что на ваш порог уже ступает. У вас период окончания страданий. Эти страдания могли быть вызваны, вот здесь змея прорисовалась в ногах, либо обманом с чьей-то стороны, вот тяжесть, семерка, необходимость выполнять какие-то действия, необходимость кому-то угодить, либо по змее также сложности, касающиеся женщины, либо вызванные некой женщиной. Окончание страданий, окончание каких-то скитаний, вы здесь вот на какую-то локацию растянулись. У вас будет момент возвращения, как будто бы, знаете, в свое, что-то в свое родное. Например, я не знаю, это либо ваше возвращение домой, либо человек какой-то прокладывает дорогу, возвращение долгожданное вот в какое-то свое жилище, в свое гнездо. У вас будет к некому делу технология и прорисовалась вот человек здесь, голова, и полная мысли, полная идей. Девятка — результативность, семерка — действенность в этом вопросе, поиск ответов на вопросы, исследования какие-то. Вот здесь прорисовался человек, вот голова человека или мозг человека, какого-то, знаете, инженера, технолога, что ли, вот пытается найти самый короткий путь, самый эффективный путь решения каких-то задач. Или это ваш, например, метод ведения дел, очень передовой здесь прорисовался. Вы последовательно движетесь к цели. Семерка. Горизонталь растянулась. Последовательное вот, достижение какого-то результата сейчас будет. В прошлом момент мучений, либо мыши прорисовались, как будто бы что-то, независимо от вас, портило некий процесс. Здесь процесс какой-то, знаете, в результате награда, но перед этим какое-то мученичество или мучение за что-то. Будет награда за мученичество. Вот таким образом схема выглядит. Вам, знаете, в прошлую сторону уходит, в голове застряло что-то, как вот сгустком мыши. Вам вообще вот совет на длительную цепочку растянулся, в принципе, по жизни.
вам может мешать ваша злопамятность. На кого-то либо таите все еще обиду, либо кому-то что-то не можете простить, либо кому-то все время что-то припоминаете, хотя, Господи, отпусти и все. Вот в таком ключе. Здесь как совет выглядит цепочка, растянутая из прошлого, сгусток в голове, помните что-то, не дающее покоя, 4 перевернута, и мыши, портящие что-то. В целом, как если избавитесь от этого качества, либо будете чуть попроще, вот так, чуть полегче, правильнее, то и жизнь будет легче. У вас на какой-то момент может обнаружиться тот факт, что вы чем-то пресыщены, если не всем. Вот пресыщение всем, либо вот чего-то слишком много в вашей жизни. Здесь какое-то удовольствие также может быть. Пресыщение неким удовольствием или удовольствиями. И остановка. Вот необходимо какое-то обновление, либо обнуление, чтобы опять начать как будто бы рецепторами вкусовыми ощущать вкус жизни. У вас на какой-то момент может заметиться внутри состояние полной растерянности. Вот со стороны прошлой уже как будто бы некуда вернуться, и в будущую сторону уходит ситуация вот какого-то непонимания, 7. Вы пытаетесь нащупать рукой буквально путь какой-то. Ощущение растерянности, и это может касаться не совсем даже локации какой-то. Вот эта зона души, зона сердца, растеряться в чувственном плане. Вам нужно знать, что вскоре как будто бы увидите какой-то знак. Или вам откроется звезда, в буквальном смысле звезда счастья. И здесь напрямую связь с вашим призванием, с вашим предназначением. Это звучит высокопарно. Все вот предназначения боятся. Откуда я знаю, какое мое предназначение? Откуда я знаю, чем я должна заниматься? На самом деле, просто найти путь своего сердца, то, что вам нравится, то, что доставляет в самом процессе вам радость. Для этого необходим поиск. Для этого необходимо себя пробовать вот во многом. И здесь звезда, либо вам сама судьба будет благоволить, если вы к своему призванию придвинетесь, станете ближе. В таком ключе звезда огромная. Путь к тому, что вы делаете, 7. У вас вообще может стать картина, звезда со стороны спины, когда человеку опять человека защищают ангелы-хранители, либо благоволят высшие силы, либо человек родился под счастливой звездой опять, вот, сзади. Вас может ждать поездка, вот, преодолевающая одно расстояние, разрыв и другое расстояние. То есть поездка кого-то за границу. Вам могут говорить об этой поездке, птицы, рассказывать, как я съездила за границу в таком ключе в ближайшем будущем. Очень хорошие знаки здесь. Радость, успех в полной мере. И здесь, знаете, несколько змей прорисовалось. Это опять же касается либо женщин в вашем окружении, либо женщины какой-то конкретной, либо с помощью женщины, например, достигнутый успех. Или, опять же, это в сфере здравоохранительных каких-то тем. И здесь, по змее, скорее, женщина-врач. Вот женщина, действующая в сфере здравоохранения, может помочь прийти к успеху. По такому сценарию могут развиваться события успеха в полной мере в нескольких сферах. Почувствуйте. Перемена, руна перемена жизни, где она, вот она, прорисовалась. Перемены к лучшему наступают прямо сейчас, на пороге стоят. Радость, и вы всегда вдвоем с каким-то человеком эту радость делите. Раз, и в теле человека прорисовалась руна перемена жизни опять. Дорога прорисовалась, и здесь как будто бы необходимо поспешить. В ближайшее время кто-то может быстро отъехать, то есть быстрый какой-то спонтанный отъезд. Может даже ночью происходить. Корабль, и вот под прикрытием в ночное или вечернее время суток кто-то может выехать.
отъехать куда-то, я не знаю, дорогу совершить. Гремит, стучит, на пороге стоит, что дверь открывает, что на ваш порог ступает. Прорисовался мужчина с накоплениями рыба. Богатый мужчина, либо мужчины вам, мои дорогие, придут деньги, либо богатство некого мужчины в вашем окружении, или деньги от него. Разбираются документы, либо подпись на официальном деловом уровне. Человек порисовался относительно дома. Документы, касающиеся дома, или вам придет какая-то бумага, какое-то сообщение официально-делового характера в дом, под крышу дома. Прорисовалась вот тайная какая-то связь или объединение. Люди, объединенные одним, но почему-то скрывающие, вот под чертой опять прорисовались. Либо вы вступите в какое-то, например, общество, либо в какую-то группу и будете скрывать от окружающих людей в таком ключе. Два друга прорисовалось на одной дороге. Общая дорога людей и, возможно, поездка куда-то вдвоем. Двоих друзей, двух мужчин, скорее всего. У вас будет комфорт восстановлен, как будто бы улучшение дела в целом и восстановленный комфорт. Горы в перспективе прорисовались просто дымкой. Это скорее будет касаться семьи и дома. Восстановленный комфорт в семье, в доме. У мужчины какие-то заботы, вот осталось мало решить, гора в голове, какую-то хлопоту, либо какую-то проблему осталось решить, немного осталось до решения в таком ключе. Вот здесь в шляпах прорисовались люди, 7, и что-то они изучают. Это может быть, знаете, если вы учитесь, вы объединитесь с какой-то группой студентов, например, либо если ваши дети учатся, или если вы, например, в каких-то изученческих, ученических кругах вращаетесь, то будет какое-то объединение, например, я не знаю, студенческая какая-то организация, или вы имеете дело с такого рода организацией в ближайшем будущем. Мои дорогие, вот такая интересная присылала чашечка на сегодня. Как всегда, вам желаю, пусть весь негатив озвученный останется только внутри этой кофейной гущи, а в вашей жизни сегодня и всегда произойдет и проиграется только счастье, только добро, только мир, только свет, только здоровье, только благополучие. Всем спасибо за внимание, мои дорогие. Всем прекрасного дня. Всем пока-пока.